активно проходит турнир выходного дня. И я вижу знакомых, друзей. Сейчас мы пообщаемся и поздороваемся. Доброго дня, ребята. Вы сегодня в паре играете. Как успехи, как... Пока не успехи. Групповой раунд на каком месте? Третье даже? Артем, Олег. Андрей спрашивает, Олег, как, как, я говорю, да вот сейчас узнаем, пойдем. А что, кому, как? Или сильные пары? Будут? Может вас не хватает, а сильные пары? Так, в финале сейчас играли Дмитро, вы не посмотрели игру? Только пришли. Так, а с кем же вы в группе были, кто? Ага. Ага, и Шевченки. О, о, вот. Хорошо, ну ничего страшного, вы же не расстраивайтесь. А уже готовитесь мысленно на следующий турнир. Ну и тут еще поиграть. Благодарю за интервью. И до встречи. Так, и другие, и третьи корты также активно. Так, ну еще у нас же... Сейчас мы насчет хоккея. Так, еще... Артем, еще буквально одно слово. Артем, Арсенал, вы готовы дать бой? Ответ на игра мы увидим. Да, третью игру ждем. Ну, пока 0-1, я думаю, что... все отлично. Тогда с задоволенным чекаем. Так, и мы занимаем позицию. Сегодня чуть позднейшее, но игры много всего. Поэтому я... Главное, что основные игры мы все увидим, услышим и писанки такой Дякую за увагу. Орешка с вами.